Молодец. Мама, Очень красивая песня. А можно же. еще вас я спою? Эту же самую песню? Да нет. Еще, эм, белую каску. Я не знаю такую песню. Ой, конечно. Это снеговик каску убил. Это снеговик Закружляла, приветала зимойка, приветала, приветала зимойка, приветала. Рик новый, рик Надей белых друзей вшило слово, белый снег ладит смех, новичка ничка скова. Це для вас, це для нас, ялы. Где-то снеговик каску бил, где-то снеговик закружлял. Мы богачи, друзья, мы нас богато, мы богачи, друзья, мы нас богато. И... Привет, Снегови, снов Надия. Приветала Алазы, мой Приветала, витала. Привет, Снеговий, каскубил, ветер снеговий, коскубил, бью, Ветер снеговий, снов надея, Привитала зимонька, привитала, Привитала зимонька, привитала, И... я в шоке. Я такую песню никогда не слышала. Такую веселую, громкую и для меня странную. Я почти ни одного слова не поняла. Мама, теперь я тебя спою еще одну песню. Подожди, Заюшка, я хочу тебя спросить. Ты в садике целый день поете такое все помнишь? Да. Или не каждый день? Мы каждый день. Каждый день там поете? Да. Мы же там еще и танцуете. Мы... мы танцуем по лазбойников и классные О, мама, может ты меня сняешь, как я танцую... Давай в следующем видео. А сейчас я скажу тебе спасибо большое за то, что ты исполнил такие две чудесные о, песни. О. И я очень надеюсь, что твоим зрителям они тоже понравятся. Ой, Попрощайся, я... в следующем видео снимем следующую песню. Я, я могу еще одну поспеть. Хорошо, сейчас мы снимем. Ее. Договорились? Только забыли уже. Ну, он как раз вспомнишь. Хорошо.